Всем хай! Сегодня у нас бэкстейдж по нашему первому большому и качественному мультфильму «Генри Стикмен. Убить наемника». Сегодня я расскажу о истории создания мультфильма, о других концовках, о вырезанных сценах и многом другом. И в этом мне поможет Ашотикс. Всем привет, начнем. В момент анонса мульта вышла последняя часть коллекции Генри Стикмена. И мой, на то время друг, и участник нашей команды Максим Винниченко предложил снять свое продолжение мульта. Он подготовил основной спрайт Генри и полицейского, сделал демку. Мне все понравилось, и я сел за сценарий. Договор был на том, что с него спрайты, с меня сценарий и вместе снимаем мульт. И вот, сценарий готов, мы начинаем работу, и Максим покидает нашу команду. Казалось бы, все, зачем продолжать? Но я решил, раз есть анонс и сценарий, зачем бросать? Проект долгое время был заморожен, но позже нашлись другие художники и аниматоры. И я сам освоил художественный стиль Генри. Возможно, если бы Максим остался в команде, проект бы не получился настолько качественным. Проекты мы в основном снимали летом, каждое лето. Поэтому он снимался так долго. Изначально это должна была быть первая серия нашего мультсериала «Приключения Дэдпула по измерениям». Олды тут, но это перетекло в нечто большее. Что касается сценария, я его сильно улучшил. Изначально практически не было отсылок. Было пару камео. Винди, Майни, Куплинов, да и все в целом. В финале же мы насчитали почти 100 отсылок и пасхалок. Вот тут видеоразбор. Диалогов также изначально особо не было, так что долгая разработка в этом случае даже плюс. Вот, к примеру, момент из тюрьмы. Здесь нет ни отсылки на Сталкер, ни на Снейка. Вот несколько версий знакомства с красавчиком, которого в финальной версии озвучил Акар. Вот одна из первых анимаций момента, когда Дэдпул оказывается в мире Генри. Да, тут должна была быть отсылка на Рика и Морти и Оксимирона. Что касается начала мульта, то изначально должна была быть мультверсия, и какая-то ее часть изначально была снята. Она есть в первом тизере. Но я решил, что было бы круто снять все это в реальной жизни. И у нас получилось! Дэдпула сыграл голос Васи, за что ему большое спасибо. Но изначально Вася не успевал, и мы начали делать анимационную версию вступления. Вот предфинальная версия начала мульта. Как же скучно в этой дыре. Чем бы заняться? О, идея! Чувак! Сколько лет, сколько зим. Как ты там поживаешь? Привет, Уэйд. Ты позвонил не просто так, да? Давай, рассказывай, что удумал. Мне скучно. Я хочу отправиться в новые приключения. Ты на меня вообще забил. После красной команды одни фан-трейлеры. Где мои приключения, как старые добрые? Да, этот мульт должен был выйти гораздо раньше. Но ничего, вы же знаете таймлайн, ведь так? Да, прости. Но мне совсем нет времени на тебя. Можно я отправлюсь погулять? Да делай, что хочешь, мне без разницы. Я мультсериал снимаю. Спасибочки. Чао, какао. Господи. Всем привет! С вами я, ваш любимый болтливый наемник Дэдпул, но вы можете называть меня Райан Гослинг. Сегодня мы с вами отправляемся в наши новые приключения по различным измерениям. Ладно, погнали, ребятки. Мы даже фон специально нарисовали, но за пару дней до премьеры голос Васи отправил нам живую версию. Импровизация с ожиданием, идея самого Васи. Также были и такие версии сценария вступления. Скажем честно, не очень. Изначально должен был быть другой финал. Вот, смотрите. Я планировал снять концовку также в реальной жизни. И закончить на том, что Дэдпул из наших мультов это и есть голос Васи. Он живет в России. Но не вышло. И получилось гораздо лучше. Мы связали все наши мульты с Дэдпулом в один таймлайн. И все получилось просто офигенно и гениально. Но Дэдпулу. Изначально Дэдпула должен был озвучить голос Васи. Я написал ему за 2 года до премьеры. Но у него все не получалось, и я позвал прекрасного Лендера. Озвучки других ютуберов, таких как Куплинов, Майни и Винди, были вырезаны из их видео. Если что, камео их не просто так. Они проходили коллекцию Генри. Также в мульте был Витек Плей, но без озвучки. Акра я также позвал на озвучку за 2 года. Я дал ему выбор озвучки между Красавчик, Чарли и Добрым Копом. Ну или как его называли американцы, Снейком. Но позже я сделал выбор за него, ведь Красавчик ему реально подошел. Глубокая отсылка. Если не шарите, то вот смотрите про отсылки в мульте. Вот я тоже это видео озвучивал. Мы планировали сделать французский и английский дубляж, но что-то не срослось, французы заняты, и мне писали американцы, хотели озвучить, но видимо тоже не получилось. Но может когда-то будет. Вот, а это самое забавное. Американец, посмотревший мульт, сделал страницу по нему в фандом Вики, расписал сюжет и даже сделал страничку отдельных персонажей. Возможно, из-за неверных субтитров он неправильно понял контекст,
но я связался с ним и рассказал все ему. Кое-как нашел. К примеру, он подумал, что Дэдпул сидел в тюрьме 22 года, но Дэдпул даже суток не отсидел. Также он написал, что Дэдпул женился, а у него просто проститутка в кровати была. Он даже добавил наш мульт в единый таймлайн Генри Стикмена. Ссылочку на страницу в фандоме оставлю в описании к видео. Здесь концепты фанов. Концепт базы очкариков, это же предфинальный вариант. Первая версия комнаты с камерами, где был Майни. Вот моя версия. Это первая версия сферы за авторством того самого Максима Винниченко. Вторая версия сферы. Концепт тюремной камеры от него же. Предфинальный концепт тюремной камеры. Концепт туалета. Концепт побега Дэдпула. Первый концепт поражения. Первая версия Куплинова. Вот первая версия Дэдпула. Вот вторая. И такая версия была. Здесь момент из первого тизера, когда Дэдпул целился в Генри. И еще один концепт этой сцены. И еще Это концепт космонавта на космической станции, отсылка на Among Us. концепт Роршаха. Концепт Салли Фишера. Изначально в финале при победе Генри и Дэдпул должны были дать друг другу братского краба. Концепт финальной фотографии. В финале должна была быть грустная сцена с Генри, смотрящим на групповое фото из финала. Ниже всякие варианты выбора. Первая версия Уганды Кнаклза. И концепт анимации с ним. Разные версии поражения. Разные версии гудка на телефоне Дэдпула. А вот запись с выбором. Первая. 4 версии. Это первая версия. Это отсылка на мультсериал про Людей Икс. Мне эта версия, если честно, не особо нравится. Вторая версия. Это отсылка на Тетрадь смерти. Дальше. Третья. Это же отсылка на бит из Дэдпула. Ну, собственно, у Дэдпула звонок Дэдпула. И четвертый вариант. Ну, это уже Эминем. И вот, нужно выбрать, какой вариант лучше. Концепт хорошего копа, ну или же Снейка. Концепт космической станции Очкарика. Вот ее концепт изнутри. Первая версия загрузочного экрана. Концепты Angry Birds, Рика и Морти. Должны были быть отсылки. Джим Хоп, которого мы потеряли. Вот парочка неудачных анимаций, которые сохранились. Было не так уж много вырезанных сцен. Также были вырезаны фразы озвучки Лендера. Ну, то есть Дэдпула. У одной я говорил в видео про отсылки. Там про Джека Воробья. Другая же отсылка должна была быть в грузовике, во время побега. Ее озвучили, но не попала в видеоряд. Знай, если вдруг что-то произойдет, что мы с тобой плывем на разных морях, но выходим на тот же берег. Паскуда! И как мне теперь вернуться назад? Портальная пушка сломалась. Рик, мы все промортили. Стоп. А где я? Черт возьми! И что со мной? Ладно. Дефект измерения, по всей видимости. Надо найти признаки жизни. Так что, ты совсем не разговариваешь? Понимаю. Иногда лучше молчать и казаться идиотом, чем открыть рот и доказать это. Также должна была быть сцена диалога по телефону между Элли и мистером Коллетом, но ее также вырезали. Она должна была быть перед тем, как последний вошел в дом. Изначально в моменте с побегом из сферы должна была быть не только музыка и Subway Surf, но и игра с Генри в этом стиле. Но в конечном итоге смотрелось плохо, и мы это вырезали. Сама же игра не сохранилась, хотя планировали ее выложить в общий доступ. Вот процесс разработки и предфинальный вариант.
Хотели бы сыграть? А теперь вопросы. Будут ли анимации для остальных неправильных выборов действий Генри? Нет, незачем. Да и мы с ума сойдем. Идея с живым началом была запланирована всегда или просто поленились анимировать ее? Нифига себе, ленились. Как по мне, такое начало выглядит круче, чем анимации. Что-то необычное. Напоминает старые фильмы, когда живые люди в мультяшном мире. Кролик и Роджер и другие. Но как я говорил ранее в видео, планы были давно, но изначально их не было. Да и реализовать это сложнее. Почему проект разрабатывался так долго? Опять же, как я сказал ранее в видео, мы снимали мульт только летом. И большую часть мульта мы сняли в последнее лето перед премьерой. А также команда распадалась много раз. Та же ситуация с Максимом тому в пример. Плюсом параллельно мы снимали фан-трейлеры, Оскар Пул, Красную команду и многое другое. Довольны ли вы тем, как публика приняла проект? Более чем. Я мечтал получить 5000 просмотров, а получил почти в 2 раза больше. Даже страницу Вики сделали. Да, хотелось бы большего хайпа. Но проект снят по малоизвестной игре. Хотя и без знания основного сюжета, мульт смотрится прекрасно. Даже было желание снять короткометражку о приключениях Дэдпула со Снейком и о том, как тот погиб и как добился успеха. Но нет. Как много отсылок вырезали? Не так уж и много вырезали. В конце видео про отсылки рассказано про все, которые я помню. А по итогу тут я вспомнил еще парочку. Было желание отменить мульт? На каком этапе создания это было? Желание мульт отменить было всегда, ведь производство тратит много времени и сил. Но мы не сдавались. Первый раз желание отменить мульт было на моменте ухода Винниченко. Дальше все зависело от загруженности. Но после того, как нарисовали все и оставалась только анимация, желание бросать не появлялось. На этом все. Всем спасибо, кто досмотрел этот видос. Хочу попросить вас, перейдите на сам мультфильм, поставьте лайки и напишите в комментариях свое мнение о мульте. Заранее всем спасибо. И спасибо Шотиксу за помощь. Да, вообще крутое видео. Мяу. Не знаю, зачем вам эта инфа, но я изначально придумал практически всем персонажам из Генри имена. Вот они. Хотелось бы еще сказать большое спасибо всем аниматорам. Без вас этот мульт бы не вышел. Мы в истории, ребят! А вы знаете, кто меня озвучивал? Меня озвучивал Лендер. Это нифига же. Не так, я и есть Дэдпул. Ох, аж плохо стало, пока это озвучиваю. И рисовал меня, кстати, тоже крутой чувак. Владимир Катков. Да, Вовка, ты, конечно, круто на меня нарисовал. Нифига это не Стикман. Боже, аж плохо. Дайте отдохнуть. Ладно. До следующих мультов. Боже, сейчас сознание потеряю. О, а кто это там за экранчиком на меня смотрит? Я прекрасно тебя вижу. Пальчик поставь свой на лайк и подпишись.